І ось в мене на цієї молитви, хоча вона одна, і вона знає, що це молитва. Із цієї молитви, з п'ять молитв, він І оце буде твоя і моя молитва. Ви його дуже добре знаєте. Він завжди в такій ціні. Він завжди в такому. Ну, правильному. І оце буде твоя і моя молитва. І у час, коли ми поїмо, ми, звісно, уже рассуждаем, что Бог сделал для всех людей и для нас. Аминь. А песня це, чи Знаете, как? Да, новые хорошо. За любовь, за милость, за спасение, благодарность ты возможно встать в почтении к Господу, мы это сделаем. Кто это не ну, может, можешь сидеть. Для минор сделайте, пожалуйста. За любовь, за милость, за спасение, благодарности прими от нас. Пусть несется песня у Господу, Он кровью нас, на благодарим, благодарим, за Твою любовь благодарим, благодарим, Достоин Ты вечной хвалы, за Твою любовь благодарим Тебя мы благодарим, благодарим. За твою любовь благодарим, благодарим. Достоин ты вечной хвалы. За твою любовь благодарим. За твои голговские страдания. За спасение данное тобой. И за все твои благодеяния Сердце пусть всегда звучит хвалой. Благодарим, благодарим. За твою любовь благодарим, благодарим. Достоин ты вечной хвалы. За твою любовь благодарим, Благодарим, благодарим за твою любовь, благодарим, благодарим. Достоин ты вечной хвалы, за твою любовь благодарим. За прекрасный дом на небе, за святую вечность без конца Пусть звучит сегодня песнь хваления. Эту песнь поют наши сердца. Благодарим, благодарим. За твою любовь благодарим, благодарим. Достоин ты, вечной хвалы. За твою любовь благодарим тебя мы. Благодарим, благодарим. За твою любовь благодарим, благодарим. Достоин ты вечной хвалы. За твою любовь благодарим. Аминь. И давайте мы процитируем Дуже важное место, называется действительно Золотой стих Библии. Евангелие от Иоанна, 3 глава, 16 стих. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, чтобы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Еще раз, жизнь Вечно. Аминь. Это важно и нужно. Вот почему э, любовь Божья, особенно сейчас в тяжелое время для Украины нашей, не может человек понять, не может разобраться. И это естественно. Почему? Потому что человек может, мало знает Писание, мало знает характер Божий. И он не может понять. И это естественно, на как мы не обвиняем. У нас у верующих возникают вопросы как можно совместить любовь Божью и вот все, что творится. Как можно это творить? В Святой Библии все уже написано. Когда мы читаем, все написано. Только надо мудро и правильно все понять. А что действительно любовь Божья? Она есть, потому что сам Бог есть Бог. Любовь. Аминь. И с этими вещами мы должны беседовать, разъяснять людям по Писанию. Ну, так а наша жизнь сейчас, в такую фазу мы попали. И прежде чем мы дальше мы послали Бога через песновение, то так делают. Цены не грех, это правильно, это культура наша, это сочувствие наше. Вы знаете, были обстрелы Киева, других на Киев были, дуже здорово. Цю ночь, цю ночь Кременчук дуже были. Я сегодня ехал с дочкой, с Сережки, с Никитой. Не хожу, я эти мониторы, эти моменты, чтобы знать, за что где, что, як, Не хожу, какие ну, страшные обстрелы. Я не буду говорить, сколько шакетов, сколько ракет было. Но, да, есть ранее. А с волком там, там, в, районе, в Кременчук был там их, кто из як видео посмотрел. Понятно, вы бейте двери, вы знаете, как мне бы это И думаю, слава Богу, люди же, но есть одно оно, духовное, душевное, психологическое состояние. Вы представляете, вы все холодно Что им думать, что сказать. Кстати, Лариса, я уже балака чинили, уже лучше. помните, мы молили с Ларисом, бухнуло в этом, в Кипре, чи в Дубыках, да. Все нормально, все хорошо, но как взлекало, что в больнице не может лечить, не может балака чинить. Каждое на это присоединение. То есть перед нашей Харистией причастием, давайте мы помолимся за Украину, помолимся за тех людей, которые Котре в госпіталях, рані, солдатики наші, духовно, душевно, психологічне состояние, в тилу. Оті люди, що, по яких стріляли, то які... городами, Кременчук, не тільки і Запорожжю попало, і ой, і Дніпру трошки попало. Трошки, нічого собі трошки, побачив. Вибито там все. І... в дом, рядом с дом, машины побыть. Представляете, их недушевное состояние. Давайте мы помолимся о Богу этого, чтобы Дух Святой, который утешит их, утешил их. Мы не можем поехать туда сказать, слышите, я соболезную, не могу гривну подвигать, подалеку, и туда, ехать, и туда ехать, и туда ехать, и туда ехать. Но Дух Святой на каждом месте, и Дух Святой назван Духом, Помолимся. Господь, мы склоняем свои головы в смирение, и мы отождествляем себя с горем Украины, и мы ходатайствуем как церковь и молимся, Господь, за народ Украины. Мы молим и просим, Небесный Отец, утешить этих людей, которым трудно, в которых слезы, в которых уже и слез нема, но внутри и в душе, у их недоразумений, у их гнев святой пропала в некоторых вера. Что это творится, задают они тебе этот вопрос. Это естественно от человека. И мы молим и просим Святой Дух. Мы молим и просим за духовно, душевно, психологическое состояние людей. В каждой точке нашей Украины. Святой Дух ходатайствует сейчас за этих людей. Потому что написано в Писании, мы не знаем, о чем молиться, как должно, но Дух Святой Анхадатай, стоит за нас воздыханиями неизреченными. Также написано всякую молитву и всяким прошением молитесь во всякое время Духом и старайтесь о а всем самом со всяким постоянством. Чи катарана Eria locro do Bodaganavada, Ecia loca ta Fadaga Yomana, Legiru do Bosson do Canavera, Lofaya, Amen. Fae grole vicia, Ergido Lofa Ergidala Ergida La no manoy. Emene, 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 Amen. Fly your Godzoba la Hayagata Rala Услышь нас, Господи, ответь на наши просьбы. Помоги нам, Господь. Утешь нас, Господь. И самое главное, чтобы этого не было, мы просим. Ты царь царей и Господь господствующий. Зупни эту войну! всяк человек ложь написано в Писании. Надеялись на Трампа в нуле, на Эрдогана в нуле, Макрона в нуле, на Европу в нуле, на Америку в нуле. Каждый тянет одеяло сам на себя. Гроши, гроши, выгода. Люди стали злые. Это признак последнего времени. И никто не думает за детей, Сиро. никто не думает за убитых наших солдатиков и девчат наших, которым бы рождать детей, быть счастливыми. Никто за это не думал. Выгода только для себя. Каждый ответит перед Господом Богом в свое время. Я первый, и Трамп второй, и Зеленский третий, и всякий человек отсюда Божьего не уйдет. Помоги нам, Господи, правильно жить, правильно мыслить, правильно действовать по Писанию, как Ты, Господь, действовал. Помоги нам, Господи. Мы ничего не можем сделать. Но как написано в Писании, одна надежда и вера сейчас только на тебя, на царя царей и Господа Господствующих. Зупини эту войну, аминь, твоим сценарием на небесах, который только ты один знаешь. И мы не будем тебе подсказывать а так, или а так, или а так. Мы ошибаемся. Но ты только один знаешь. Мы верим по Писанию, ты за одну ночь, за сутки можешь сделать такой переворот. Бог, мы умоляем тебя. Бог, мы умоляем тебя. Заверши эту войну. Все это мы просим во имя Господа Иисуса Христа. И Ты имени Украины. И вся Церковь сказала Аминь. Господи, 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 могучей рукой Пребудь же со мной, О Боже благой, Меня охраняй на пути Своей могучей рукой. Господи, сколько горя вокруг, Господи, Ты один лишь надежный мой друг сердечной мольбе взываю к тебе и тайную сердце тоску тебе одному приношу сердечной мольбе взываю к тебе и тайную сердце тоску. Тебе одному приношу. Аминь. А теперь мы переходим к Евхаристии, к причастию. Должен объявить сразу в причастии. Могут, имеют право участвовать те э, члены церкви, которые приняли водное крещение. Возможно, с других церквей на а разница. Если у вас мир с Богом, если все хорошо с людьми, может свободно участвовать. Хоть мы и первый раз с вами вас видим, но вы член церкви другой какой-то, приняли водное крещение, у вас все нормально, можете свободно участвовать. Те люди, которые вы не второго света, вот так в Писании написано, чтобы когда проходило ну, вы еще не приняли водное крещение, но вы первый раз приняли. Воздержитесь от этого, ну вот такой порядок, церковный такой порядок по Писанию, и мы благословляем вас, и вы хорошие, и вы иногда даже лучше нас. Аминь. Ну, а такой порядок. Пусть Бог благословит вас, поможет вам в ваших нуждах, возможно, в ваших проблемах, возможно, и в вашей семье, и ваших деточек. Пусть будет благословение на вас в первую очередь, а на нас во вторых. Аминь. Чтобы вы себя нормально. Пусть Бог благословит. Итак, мы поем эту песню, прославим Бога через послание и входим в служение. Марина, вперед! Безусловно, любовью Иисус Божий Сын открыл нам сердце Отца и в отцовской любви. Святом присутствии Бога, Безопасности я и жизнь моя. Возлюбивши нас своей Безусловной любовью, Иисус, Божий Сын, Открыл нам сердце Отца И подсоска любви Свят в святом присутствии Бога Безопасность и я, и жизнь моя. Бог мой, Ава, Бог мой, Ава, Бог мой, Ава, Ты мой Отец, Бог мой, Ава. Отец, возлюбивший нас своей Безусловной любовью Иисус Божий Сын Открыл нам сердце Отца И в отцовской любви В святом присутствии Бога Безопасна я и жизнь моя O for Господи, прославляю Тебя всем сердцем моим, Боже Ты тот, который никогда не оставит, не покинет Тот, который всегда рядом Боже, это мы можем отходить, Господь Мы можем забывать о первой любви к Тебе, Боже Но не Ты, Господь, Ты верный Бог, Аллилуйя Верный Отец, Аллилуйя, прославляю Тебя Не оставишь ты, не покинешь ты в твоих обятия, я нашел покой. Не оставишь ты, не покинешь ты в твоих обятия, я нашел покой не оставишь ты, не, оставишь, не покинешь ты. твоих объятия я нашел покой. Не, не оставишь ты, никогда не оставишь, не покинешь ты. твоих объятия я нашел покой. ময়াৰ পা моя Отец. Поклоняемся Тебе, Господи. Благодарим за ту привилегию и честь быть детьми Божьими через Иисуса Христа. Иисус Христос есть путь, есть истина, и есть жизнь. И никто не приходит к Небесному Отцу, как только через Иисуса Христа. Он один заплатил своей жизнью и кровью за людей. Никто из предводителей религий, которых так много сейчас на Земле, и предводителей, и есть много поклонников этих религий, но ни один из них. Не умер за людей, не отдал свою жизнь за людей. Только ты, Иисус Христос, доказал свою любовь к людям, потому что ты исполнил, что написано в Писании, без пролития крови не бывает прощения. У тебя была святая кроваса. Ты, Агнец Иисус, Ты единый совершил это. И мы благодарим, что Ты нам открыл эту истину. И мы благословляем все народы, благословляем все конфессии, все религии, чтобы они пришли к истине. К истине! Христос, а Ты есть истина. Мы благословляем их на правильное хождение перед Богом, на правильное спасение. Потому что ты хочешь, Писание говорит, чтобы все люди спаслись, все люди спаслись и достигли познания истины. Мы желаем этого вместе с тобой, Господь. Не возвеличиваемся, не дай Бог, потому что апостол Павел, он сказал, что мы язычники, мы привиты к той лозе, к той маслине. И там сказано дальше, не гордись этим, но бойся, что ты лучший, что ты святей. Все мы люди, все мы подвержены ошибкам. И на этой земле и падением, и подъемом но Ты, Господь, поднимаешь нас. Как Небесный Отец, мы благодарим Тебя, мы прославляем Тебя и славим Тебя за это. Аллилуйя! И мы благодарим, что Ты сказал в конце служения. Я во все дни Ваши до скончания века. Во все дни. Одни бывают разные в жизни человека. во все дни, и в трудные, и в радостные, и в печальные. Исполняется свое, Твое Писание, исполняется Слово Божье, и мы в этом живем. Дай нам Бог, пожалуйста, силы, мудрости, правильности прожить эти тяжелые дни с Тобою и поддерживать других. Все это мы молим и просим во имя Господа Иисуса Христа. Аминь. Воздай Богу славу и честь. Присядь, пожалуйста,